Сегодня я хочу поговорить с нами на тему секрет результативности при любых условиях. Секрет результативности при любых условиях. Потому что в связи с этим COVID-19, с этим карантином, который сейчас поглощает весь мир, многие сейчас задают себе вопросы. Как же теперь вести церковь? Как все равно вести церковь и при этом иметь результат? Как можно иметь результат в такое время, когда практически церкви не собираются, и большинство членов церкви нету на месте. Даже если собираются, многие из них не приходят, потому что боятся и так далее. Как можно в любых условиях, при любых обстоятельствах, как можно все равно иметь результат? Как можно быть плодотворным? Даже когда война на улице, или когда засуха, или когда какие-то неустройства, как мы сейчас видим, демонстрации, или запрет, или карантин, или когда запрет выходить на улицу, и когда нелегко евангелизировать и так далее. Можно ли все еще быть результативным? Я хочу сказать, что, конечно, да. У меня будут много таких тем на этой неделе, разные темы, но которые будут помогать, которые будут помогать нам разобраться, как нам выжить и преуспевать при условиях, тяжелых условиях, как церковь, как лидеры, как пастора. И сегодня вот такая тема: секрет результативности при любых условиях. Если у вас есть своя Библия с собой, если у вас есть Слово Божье с собой, хотелось бы читать с книги Римлянам. Из книги Римлянам, 7 глава. Римлянам, 7 глава, с 1 стиха по 6 стихи. Римлянам, 7 глава, с 1 по 6 стихи. Здесь написано: разве вы не знаете, братья, ибо говорю знающим закон, что закон имеет власть над человеком. Закон имеет власть над человеком, пока он жив. Замужняя, и он говорит, закон имеет власть над человеком, пока человек жив. И тут же приводит нам пример. Очень наглядный такой пример. И пример со 2 стиха говорит о замужней женщине. Замужняя женщина, я считаю, второй уже стих. Замужняя женщина привязана к законам живому мужу. То есть женщина, если замужняя, то она и замужем. Но это ее статус замужества ограничено только тем, пока муж жив. То есть замужняя женщина привязана законом к своему мужу, или когда он жив, или к живому мужу. А если умрет муж, если муж умрет, то мы говорим, что она вдова. Почему? Потому что она освобождается от закона замужества, от закона, который ее привязывает к мужу. И это пример для нас. Посему, если при живом муже, эта женщина при живом муже, если выйдет за другого, тогда это будет называться прелюбодеянием. И ее назовут прелюбодейцей. Если же умрет муж, то она свободна от закона и не будет прелюбодейцей, выйдя за другого замуж. То есть после смерти мужа она может свободно выходить за другого замуж. Так, теперь как это относится к нам? Так и к вам, так и вы, братья мои, мы умерли для закона телом Христовым. Теперь, я не знаю, кто-то из вас свободный? Примером. Хорошо, Зои, иди сюда. Вот садись, чтобы тебя было видно, да.
Вот здесь написано, что итак, братья мои, посему, если при живом муже видеть, так и вы, братья мои, умерли для закона телом Христовым, чтобы принадлежить другому, воскресшему из мертвых, да приносим плод Богу. Ибо когда мы жили по плоти, тогда страсти греховные, обнаруживаемые законом, действовали в членах наших, чтобы приносить плод смерти. Но ныне умершие для закона, которым были связаны, мы освободились от него, чтобы нам служить Богу в обновлении духа, а не по ветхой букве. Теперь пример, в чем заключается? Скажем, что эта женщина, Зоя, моя дочка, если она замужем, говорится о том, что пока женщина замужем и при этом муж живой, она не имеет права выходить замуж за другого человека, потому что это будет как прелюбодеяние. Но если муж умрет, если муж умер, тогда она свободна, она вдова, она свободна выходить замуж за другого человека. И тут это место Писания говорит нам о том, что также с нами, мы тело Христа, и мы умерли во Христе Иисусе. Иисус Христос умер за нас. А значит, что если одна из супруг, понимаете, да, умер, значит он свободен. Иисус умертвил себя, чтобы мы символически были мертвы в отношении к закону и в отношении к миру. Потому что мы раньше были связки замужеством с миром, с греховным образом жизни, и приносили плод, греховные плоды. Мы приносили плоды, ну, не духа, а плоти, потому что мы были в связке, мы были в замужестве с плотью. И теперь, когда один из супруг уже умер, во Христе Иисусе мы умерли, мы освободились от закона, который замужество, который нас соединяет с плотью. Но пока мы были соединены с плотью, мы приносили плоды. Запомните, плоды приносили. Но какие плоды? Греховные плоды. Но всякий союз мужа и жены всегда приносит плод. И когда мы без Христа жили, любой человек, кто живет без Христа, он связан узом брака с миром. Он связан узом греха с миром. И он будет приносить плод, даже не осознавая это, греховный плод. И теперь, когда супруга умирает, один из супруг умирает, второй человек свободен. И во Христе Иисусе мы умерли, мы мертвы для греха. Мы уже освобождены от связки с грехом. Мы теперь не обязаны приносить греховные плода. И плод греха для мира. Мы уже не связки. Мы уже не замужем за мир и с миром. Мы теперь свободны. А если мы свободны, помните, как там написано, если муж умер, то женщина свободна выходить замуж за другого. То есть мы были мертвы, или грех от нас освобожден, мы разлучены от греха, теперь мы свободны быть замужем за Христом Иисуса. Теперь мы вышли замуж за другого. Иисус Христос умер за нас для того, чтобы мы могли быть в связке с Ним. Иисус Христос умер для нас, чтобы мы могли быть мертвы для греха, для мира, чтобы мы освободились от этого уза, от этого союза, от этого замужества. Если одна супруга умирает, значит, живая супруга теперь свободен выходить за другого. Так как мы уже для греха умерли, мы развелись и разъединены с грехом и с миром, теперь мы свободны и в свободе вышли замуж за Иисуса Христа. Мы сейчас замужем со Христом. Но смысл этого замужества, в чем заключается замужество? Смысл, мысль этой замужества, этой связи. Зачем нам надо развестись с миром, чтобы жениться на Христа, чтобы быть единым за Христом? Мы
вещи замуж за Иисуса Христа для той же целью, как то, что было в миру, когда мы были замужем с миром. Мы приносили плоды, мы приносили плода греха, мы приносили плода беззакония. Теперь, когда мы уже развелись с миром, мы теперь замужем за Иисусом Христом, также этот союз тот же самый должен приносить плод. Но другие плоды уже. То есть союз, наш союз теперь со Христом Иисусом. Раз мы уже стали, Иисус наш жених, мы невеста, мы стали мужем и женом с Иисусом Христом, для того, чтобы мы приносили плоды Богу. И если вы посмотрите, это местописание об этом как раз и пишется. Посему, так. Итак, и вы, братья мои, умерли для закона, телом Иисуса Христа, мы освободились от закона, телом Иисуса Христа, чтобы принадлежить другому. Теперь мы принадлежим Христу, мы замужем за Иисусом Христом, а что в смысле этой принадлежения к другому? Зачем, почему мы принадлежим другому? Воскресшему из мертвых, да приносим плод Богу. То есть смысл наш союз с Иисусом Христом, чтобы мы одно целое с Иисусом Христом, чтобы мы приносили плоды Богу. Запомните также название моей проповеди сегодня секрет. Секрет результативности при любой ситуации. Вот. Если какие бы ни были ситуации в мире, это война, это карантин, это COVID-19, это какие-то еще, что бы там ни было, если мы будем в союзе, единстве, замужестве, с Иисусом Христом, если мы будем в одном целом с Богом, всякий союз мужа и жена дают детей, это плод. Всякий союз человека с грехом дает тоже, или с миром дает плод, греха. Также союз всякий с Богом, то соединенный с Богом, то единый с Богом. И это союз с Богом дает нам возможность приносить плод. Всякий, кто соединен с Богом, с Иисусом Христом, теперь мы, как невеста его, как его жена, он наш как жених, мы теперь имеем право через союз, через личное отношение с Богом, через интимное отношение с Богом, мы теперь можем приносить плод Богу. Вот. В этом и есть суть этой проповеди сегодня, что секрет плодовитности, секрет результативности, это всегда заключается в нашем умении построения или построить отношения с Богом. Что если мы будем близко ходить с Богом, если мы будем находиться и будем дружить с Богом, если мы будем находиться в личном отношении с Ним, если мы будем близости с Богом, невозможно, чтобы была близость с Богом и при этом не была плода. Близость с Богом порождает плод. И представьте себе, если близость даже с человеком приносит плод, тем более с Богом. И очень редко, когда муж и жена живут, и у них нет плода. Бывает, но это исключение. Но тут же это даже не с человеком плодить, быть единым с человеком. При соединиться не с человеком мы соединяемся, а с Богом. Если с человеком даже получается, даже у животных получается. Две собаки сошли, и то плод получается. Даже семя попадает в почву, и то плод выходит. Если соединяется два противоположные, это всегда приносит плод. Тем более с Богом. Бог, у которого все возможно. У Бога не может быть бесплодие. У Бога такого не может быть, что бесплодие. Поэтому, как нам быть результативным при COVID-19? Как нам всегда иметь плода, что бы ни происходило в нашей жизни? Нам надо убедиться в том, что мы в союзе. Что мы в интимном, близком, личном отношении с Богом. Что мы ходим в дружбе, близости с Ним. И если у нас отношение с Ним будет дружественное, отношение любви к Богу,
отношение близости к Богу, отношение надежды, упования на Бога, отношение веры, отношения, которые хорошие отношения, где мы привязаны к друг другу, когда есть привязка с Богом, когда мы соединены с Ним друг, душа и тело, хотя бы духом и душой, когда мы общаемся с Ним в близости, как с Отцом, как с родным человеком, когда мы постоянно с Ним в единстве и в дружбе. Эта связка, это взаимоотношение с Богом, оно всегда порождает плода. Мы всегда будем иметь плоды, мы всегда будем плодовитыми. Почему? И каким образом это происходит? Если я с Богом общаюсь, а Бог же, Он всемогущий, Бог все знающий, Бог великий, Бог, нет ничего невозможно для Него. И если я с Ним в связке хорошей, это значит, что я буду иметь, если я общаюсь с Ним, и буду иметь информацию, которую Он имеет. Я буду заимствовать от Него то знание, которое у Него есть. Значит, мудрость, которая у Него есть, она будет тросться со мной. Я буду подхватывать эту мудрость от Него. А Бог же все знающий. Если Он знает выход, допустим, сейчас карантин, Он знает выход, Он знает выход от всего. Значит, из этого выхода оно тоже будет попадаться ко мне, потому что я с Ним общаюсь, я с Ним живу, я с Ним дружу, я буду слушать Его, Он будет мне давать инструкции, Он будет мне подсказывать, что нужно делать в такое время. А сейчас карантин, вот делай так, так, так. Поступи так, так, так. Если я с Ним в дружбе, в хорошем отношении, если даже засуха в городе, если я с Ним в отношении, Он мне будет подсказывать, Он будет меня вести на слажите, или как-то, на слажке паджите. Он будет меня вести там, где есть выход. Он будет мне подсказывать, где есть решение. Он будет меня направлять, он будет меня вести по его пути и дороге. Поэтому невозможно быть в хорошем отношении, в хорошей связке с Богом и при этом быть нерезультативным и неплодовитым. Вот об этом речь идет. И поэтому пример, который был, который здесь используется, это то, что, да, мы могли не быть плодовитыми для Бога, для Царства. Да, мы в любом случае все люди плодовитные. Но это все в зависимости от того, с кем они в связке. Но если мы были тоже в связке с грехом и с миром, плоды были соответствующие. Не христианские, не для Царства Божьего, не Божьи плоды. Но теперь, когда мы уже в связке с Богом, то мы будем способны приносить такие плоды, которые Бог хочет, которые прославят Бога и которые будут плоды для Бога. И потому что мы умерли для греха, теперь мы в Боге только для плодовитности. Мы связаны с Богом, чтобы быть результативными. То есть наша связка с Богом, это не просто, чтобы кайфовать и говорить, о, аллилуйя, аллилуйя. Не. Наша связка с Богом для того, чтобы для Бога принести плоды. Мы не играемся в церкви. Мы не просто ходим в церковь как верующие. Мы ходим в церковь, поспели, поигрались, пошутили, и все хорошо. Мы пошли домой. И чтобы галочку просто ставить. Нет, там здесь конкретно указано, что ради чего Бог, Иисус умер, чтобы разделить нас от мира, от греха, чтобы присоединить и связать нас с Богом, чтобы мы приносили плод Богу. Чтобы мы приносили плод Богу. Ибо когда мы жили по плоти, тогда были страсти греховные, обнаруживаемые законом, действовали в наших членах. Тогда мы тоже приносили плоды. Но мы приносили плод плоды смерти. Но теперь мы предназначены, мы рождены Богом, чтобы приносить плоды, но плоды к жизни, плоды к Богу. Теперь, когда мы уже умерли для греха, теперь мы должны жить. Никакой верующий не должен жить без плода. Это проклятие. Если вы соединены с Богом, Бог не может быть без плода. И чтобы мы были без плода, это позор. Спасибо, Зоя. Итак, давайте посмотрим другие местописания, которые подтверждают вот это утверждение, которое я здесь вижу. Покажите, пожалуйста, Евангелие от Иоанна.
15 глава, Евангелие от Иоанна, 15 глава, 4-5 стихи. Здесь написано подтверждение этому слову, которое я говорю сейчас. Здесь написано, что пребудьте во мне. Видите, опять же, Иисус уже нас рассоединил с грехом, с миром. Теперь Он соединил нас со Христом. И Он теперь говорит, вы теперь уже в связке с Богом. Итак, пребудьте во мне. Пребудьте во мне, а я в вас. То есть опять связка. Если как муж и жена, опять связка. Будьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плода сама собой. Если жена осталась разведенная или без мужа, она сама себе не может приносить плода. Но если она замужем за другой, тогда она может приносить плода. Об этом и речь здесь, что как ветвь не может приносить плода сама собой, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне, я не можете приносить плода. Мы не можем приносить плода. Так что доказательство, что мы во Христе Иисусе, если мы действительно во Христе Иисусе, это доказательство, что мы во Христе Иисусе, это будет доказано нашими плодами. Если человек утверждает, что он во Христе Иисусе, и нет у него плода, то он сам себя обманывает. То есть ты не можешь быть связан с Богом и не иметь плода. Доказательство, что вы во Христе Иисусе и что вы в нем находитесь, и он в вас, это прямой первый результат того, что у вас будут плоды. Вот где ваши плоды? Где плоды вашего христианства? Где плоды вашего, вашей веры в Бога, вашего упования в Бога, в том, что вы связаны с Богом? Вот, если мы во Христе Иисусе пребываем, и Он в нас пребывает, то мы будем иметь плода. Плод – это доказательство, что мы с Богом ходим. Если мы не имеем плода, значит, мы с Богом не ходим. Мы ходим в религии, мы ходим в церкви, мы ходим куда угодно, только не с Богом. То с Богом тут приносит плоды. Вот. Итак, и вы, если вы прибудете во мне, я есть лоза, а вы ветви, кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода. Не только какой-нибудь плод, но много плода. Ибо без меня не можете делать ничего. То есть, это продуктивность и результативность даже при карантине будет обеспечена, если мы дружим с Богом, если мы ходим с Богом, если мы любим Бога, если мы прислушиваемся к Нему, к Его совету, к Его знаниям, если мы дружим, если мы прислушиваемся к Его Духу. Он будет вести, Он будет подсказывать нам, Он будет нам подсказывать, что делать, как делать, куда двигаться, чтобы у нас были плоды. А если мы говорим, что мы во Христе Иисусе, и при этом ни плода, ни результата, ничего нету, значит, мы обманываем себя. Плод и есть доказательство тому, что мы с Богом ходим. Если мы с Богом ходим, мы будем иметь плода. Если мы не имеем плода, значит, мы с Богом толком не ходим. Давайте еще раз там же Евангелие от Иоанна, 15 глава, 15 и 16 стихи. Евангелие от Иоанна, 15 стихи и 16 стихи. Иисус есть наш источник плодотворения. И насколько мы будем близки к Нему, насколько мы будем иметь результаты. Поэтому, если вы ходите с Богом, спрашивайте у Него, задавайте Ему вопросы. Каким образом вы можете быть плодовитыми во время карантина? Что нужно делать? Чего нужно изучить? Чем заниматься? Он будет подсказывать нам. Вы можете показать Евангелие от Иоанна 15:15. 15 глава, 15 и 16 стихи. То есть наша дружба с Богом, вот здесь написано, я уже не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает господин его. Но я назвал вас друзьями, потому что сказал вам все,
что слышал от Отца. То есть это самый главный ключ плодовитности. Если мы с Богом ходим, Он нам будет говорить. Он говорит, если мы были бы рабами, мы бы не получили бы информацию. Но он говорит, я от вас ничего не скрываю. Очень многие верующие не пользуются этим правом. Они не пользуются этой привилегией, что мы во Христе Иисусе, что мы ученые рабы, что мы в Нем едины. То есть одна из самых главных причин нахождения во Христе Иисусе, преимущество наше, это о том, что Он уже от нас ничего не скрывает. Мы можем у Него спросить, мы можем задавать Ему вопросы, и Он будет нам открывать. Он будет нам открывать те вещи, которые нам нужно знать. Он будет нам подсказывать, что мы должны делать, чтобы иметь плоды. Что мы должны делать, чтобы приносить плода. То есть он уже от нас не будет скрывать, что нам даст результат, что нам поможет иметь результат. То есть главное это понимание, это услышать. Давайте покажите еще 15:15, Иоанна 15:15. Я уже не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает Господин его, не знает. А если мы уже не рабы, мы уже в нем в одно, мы уже одно тело с ним, значит мы будем знать. Мы будем знать, что нужно делать. Мы будем знать, как нужно поступать. Мы будем знать, как нужно себя вести. Мы будем знать, что Он подсказывает нам. То есть раб не знает, но мы дети его, мы сыновья его, мы единое село с ним, мы тело его. Мы теперь будем знать. Он будет нам открывать. 16 стих. Потому что Он нас избрал, чтобы Он поставил нас, чтобы мы принесли плода. Чтобы мы принесли плоды. Чтобы мы шли и приносили плода. То есть Бог заинтересован в том, чтобы мы шли и приносили плода. А каким образом мы это приносим плода? Когда мы услышим от Него. Когда Он будет подсказывать нам, что делать. И на этой неделе, во время поста, Бог будет нам давать такие ясности. Он будет нам подсказывать, что нам делать. И мы будем рассказывать, будем проповедовать каждый день, какие стратегии Бог нам дает, какие подсказки, чтобы во время карантина и вообще, когда тяжело, чтобы мы могли иметь результат. Бытие 1 глава. Бытие 1 глава, 28 стих, тоже говорит о том, что мы предназначены для плода. Бог нас благословил, Он создал мужчину и женщину и благословил их, чтобы мы приносили плоды. Он сказал, и благословил их Бог, чтобы плодиться, умножаться и владычествовали над землей. То есть это наша привилегия, которую мы имеем. Если мы с Богом связаны, то плодиться это должно быть нормально. А каким образом это плод будет? Когда мы будем слушать, мы будем подсказки получать от Бога, мы будем задавать Ему вопросы, мы будем узнавать у Него, что нужно делать, когда нужно делать, куда нужно идти, как нужно идти. Видите, и благословил их Бог, и сказал, им Бог плодитесь, размножайтесь. Наполняйтесь. Это норма, это должно быть нормальное состояние для верующих, чтобы мы плодились, чтобы мы приносили плода, чтобы мы умножались, чтобы мы господствовали над землей. Это то, что Бог желает иметь и желает, чтобы мы имели. Но еще есть одна история такая в Евангелии от Иоанна, 21 глава. Помните, когда ученики, с 1 стиха по 7 стихи там, когда ученики после уже того, как Иисуса распяли, и Он ушел, и они пошли на рыбалку. И они пытались ловить рыбы всю ночь. Они трудились всю ночь, и они не могли иметь плода, не могли иметь никакие результаты. Но когда Иисус появился, некоторые из них испугались, они не сразу его узнали. Но тот, который его любит, ученик, который его любимый ученик, то есть который у них есть любовные отношения, который есть близкое отношение, с кем есть близкое отношение, тот всегда узнает Господина. Мало того, что он узнал, он еще услышал. Когда он узнал его, тут же Бог дает им подсказку.
и Бог говорит, вот, бросайте туда вашу сеть. И они послушали эту инструкцию, видите, по инструкции Бога всегда есть плода. Плода всегда доступны, когда мы слушаемся инструкции Его. Поэтому, допустим, сейчас, когда карантин, Бог может сказать, научись работать на Facebook, научись, как работает прямой эфир, или научись делать репортаж, или интервью, или проповедовать по Facebook, по YouTube. И когда ты послушен будешь, когда ты слышишь эту инструкцию, и идешь и изучаешь это, ты обнаруживаешь, что результат будет. То есть, когда мы действуем по его инструкции, раз мы в тестом отношении с ним, мы должны только действовать по его инструкции. И всякий раз, когда мы вот так действуем, всегда будет результат. И в этой 21 главе Иоанна, когда вот они так действовали по его инструкции, тут же получили невероятный результат, который они даже и не думали. Еще хочу, чтобы мы посмотрели 1 Коринфянам, 2 глава, 1 Коринфянам, 2 глава, 10-12 стихи. То есть 1 Коринфянам, 2 глава, 10 и 12 стихи. С 10 по 12 стихи. У меня здесь на английском, поэтому по-русски сейчас покажут. 1 Коринфянам, 2 глава, 10 стих говорит, а нам Бог открыл это Духом Святым, ибо Дух все проницает и глубины Божьей. То есть Дух Святой открывает нам. Вот в чем секрет плодовитности. Вот в чем секрет результативности при любой ситуации. Ты взаимоотношения с Богом, тестом отношения с Богом, и его Дух будет тебе подсказывать. Дух Святой всегда будет подсказывать, что делать, как делать, куда идти, куда двигаться. И когда мы двигаемся так, когда мы послушны, делаем то, что нам говорит, тут же мы получаем результаты. 11-12 стихи. Мы знаем это, что Дух Святой внутри нас. Если мы с Ним живем, Он живет внутри нас, надо у Него задавать вопросы, надо дружить с Ним, чтобы Он нам подсказывал. Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем. Так и Божьего Духа никто не знает, кроме Духа Божьего. То есть Дух Божий внутри нас, и мы общаемся с Ним. Но мы приняли не Духа мира сего, а Духа от Бога, дабы знать, дарованный нам от Бога. То есть, чтобы знать. Главное, чтобы знать. Одно из самых главных преимуществ, что мы верующие, это способность знать. Это возможность знать у него то, что другие не знают. Возможность получить, услышать его, что он нам подсказывает. То есть это наше преимущество. И в этом и есть ключ, в этом и есть секрет, тайна плодовитности, тайна результативности, которую мы имеем. Так что можно ли быть результативным, плодовитным, иметь результаты во время карантина? Да. Через взаимоотношения с Богом, через близость с Богом. Мы замужем с Ним, мы близкие с Ним. И надо воспользоваться этим. Именно через подсказки Его, задавая Ему вопросы. Не только духовные вопросы, а естественные вопросы. Господи, как использовать Facebook? Подскажи мне, куда мне идти исследовать, куда мне идти учиться. Где мне приобрести еще знания, как мне вести церковь, когда карантин, где найти людей. И Господь будет тебя всегда вести. Сейчас столько много технологий, столько много стратегий, но нужно изучить. Надо быть водимым Духом Святым. И когда мы идем, слушаемся и делаем то, что нам говорит, у нас много будет рыболов. Мы будем много ловить, так как эти делали ученики. Когда они слышали его подсказку, у них были результаты. Но когда они своими силами что-то туда-сюда, результата не было, или мало результата. Но когда мы слушаем, когда мы действуем по его инструкции, в этом есть секрет плодовитности. В этом есть секрет плодовитности.
Вот то, о чем я бы хотел, или то, с чем я бы хотел с вами поделиться сегодня.